Всем доброе утро. Но у нас не совсем доброе. Вот мы, короче, опять на водохранилище на 9 приехали. Вышли на воду, разогнались. У нас, оказывается, пропало охлаждение. Сейчас гребем на веслах к берегу, меняем крыльчатку, проверяем. Ну, это срезало, уже давно было срезать. Я уже на ней прошел часов 200. А еще и на мель заскакивали вот недавно. Ну, на мель было, да, работало все. Просто время подошло, уже должна была схаваться. Все, поплыли. Она уже и качала хреновее, потому что струя Время. была вот такая. Время все. Сейчас встаем на весла, пока еще время есть. По-быстрому меняем. И опять выходим. Что не переключается. Ну что, у нас еще второе ЧП за утро. Потеряли половину весла. Как И выскочила лопасть вот этого весла. Вот она. Теперь без лопасти. Гребем одним веслом. Сейчас будем дольше перед чем это все делать. Вот еще метров 150. Не так много. Мы хоть плывем? Видишь? Ага. Прикольно. Первый раз я так плыву с одним веслом, да еще и... Ну-ка, что там у нас? Прорвемся. Берег у нас. Ну, еще далеко. Весло, блядь. Тоже поплыли. Плыли к берегу. Доплыли, короче. С перебитым крылом. Ага. Сейчас пойдем снимать ногу. Причина вот в этой штучке, как мы думаем. Сейчас посмотрим. И что, это совсем недолго? Ничего не могу сказать. И что, сейчас ты разберешь, сразу увидишь, она это или не она? Ну, конечно. А если это не она? А что тогда еще? Вал тут резать не может. Она. По-любому она. Блин, вот здесь бы как бы заметку оставить на тяге чем-нибудь. Как бы это запомнить, а? Вот это вот важная штука, чтобы потом не тарахтело опять. Ой, уже нож забыл колбасу резать в машине. Тем ножом царапнуть. Вспомнил. Ну вот. Сгоняй машину. Или давай я схожу. Ключи где? Под сумки? Под сумки. Вон чем-нибудь таким царапни, нож вот там возьмем. Что-то не царапается, наждачка, да? Короче, ладно, сделаем по-другому.
Возьмем вот эту палочку, приставим. Замерить хочешь? Ну да. Короче, вот надавил ногтем. Так я ее отломал. Сейчас еще раз проверю, приложу. Да. На полу. Теперь палочку кинь на землю, где много палочек. Да нет. Давай уже быстрее снимай, чтобы причину знать. Так, 12, 13, 13 нужно, да? А что я вот так сейчас головкой выкручу? Так. Давно Водичка побежала. давно нога не снимал. О, тише, что-то вылетело у нож. Это вот резиночка вот сюда ставится. Ё-моё, Вот так она ставится сюда. капец. Чё, как мы Ну, теперь можно. поплывем без ноги? И сюда ставить. Без весла, да еще и без ноги. Без крыла. Фу, ё-моё, там что такое, грязь это что ли? Где? Вот это все. Да. Вот это масло. Ил всё, эмульсия какой-то. вся. И что, где эта штука, которая... Вот здесь. А еще дальше разбирать? Вот помпа и все. Ой, И ё-моё. мы у цели. Так, а зачем мне нужно было? Вот эта головка, я не помню. Если тут все на 13 делается. Зачем-то ее покупал. Ну капец, я думала уже все. Ага. Сейчас вот сам основной и будет. Вот и он-то ржавел, аж ржавчина. Фу, бензином что-то так завоняло мощно. Ну, что-то где-то перевернули. Вот такие же каналы и в моторе везде грязные. Ой, какие они интересные. С какими-то штучками. Так, теперь поднимаем нашу крыльчатку, эту помпу, чтобы понять, что у нас тут. И чё? А у нас тут вот что, видишь? А чё тут у нас? Я не вижу ничего. Срезала. Ну покажи. Ну что тебе показать? Ну как срезала? Вот шпонка. Вот провернула. Ну покажи. Получается, видишь? Я не вижу. Чем он отличается от вот этой? Сейчас. Так, А она что, резиновая, да? конечно, за счет, вот он за счет этого и качает, жизнь крутится. Вон, видишь, срезано где. А, ну теперь вижу. Теперь что мы делаем? Берем. Так, если у нас крыльчатка одевается. Вот так. Получается, это значит у нас стояло вниз, да? Это, блядь, шпонка мне доверия не вызывает. Возможно, из-за нее еще эта хрень произошла. Видишь, она какая коротенькая, маленькая. Вот что мне не нравится. Торчит, видишь, как мало. Угу. Ее сейчас так же, блядь, обрежет, и все, и что мы тогда, когда мы приплывем назад. Поэтому идем в машину за аптечкой. Сейчас еще придется новую шпонку делать. С чего-то. Вырубать новую шпонку. Опять молоток далеко, ладно. Попробуем это без молотка сделать. Чем ты будешь?
Кто у тебя такое что-то зубило тупое? Это не зубило тупое, это может быть Ключ крепкий. ключ крепкий. Старый, да? Столистый. Не то что старый. Просто столистый. Тут бы пилочку подпилить бы чуть-чуть его. А потом уже. Видишь, я думал подрублю. Нереально. Пилки у нас нету никакой. Шайба тонковатая, она болтаться будет. А болтаться это опасно. Как в древности люди камнями штука работали. Вот давай. Древность не по каналу. Иди за молотком тогда. Так, вот сходил за молотком, надеюсь. Так, сюда может улететь. Держи вот так руку, если что. Чтобы мы ее потом не искали. Маме только по рукам, не надо молотком. Ой, ё-моё, вот она. Нет, смотри. Кажется, нужен был просто серьезный удар. Ну, Так. Теперь смотрим, что у нас получается. подходит, нет? Чё? Ничего, сейчас вот этот кончик еще отрубим. Мешается и все. Так, кончик пусть, если что, улетает, это чтоб осталось тут. Ну, ты все равно смотри, если вдруг хоть чтоб куда улетело. Что видел? Чё видел? Куда, куда? То и видела, вот она. Где-то тут. Так, тихо. Теперь у нас гораздо лучше, чем та шпонка даже была. Берем вот так Что ее. ты там, куда ее там зашпунил? Что, зашпонивать? Да. Вот сюда надо насадить. На новую, видишь? Дырочку вот эту. Да. На выемку, да, вот эту? Ну да. И чё? Еще. Подошла? Все. Все, друзья. Блин, выработка уже тоже, видишь, есть на вот этой железяке. На самом сапоге. Угу. А вот это, смотри, я вот на вот это я обнаружила, разглядывала. Это вот оно там получается, смотри, оно даже кусок аж вырванный. Я тебе про что говорю? Ее вырвало кусок, развернула ее и все. И та же, видишь, какая полосина у нее была. Так, где у нас тут этот канал стоял? Так же, Хотела. да, я снял носок. Хотела показать. Не этот, не концентрируется. Да, все правильно. Теперь надо эту крыльчатку заправить правильно. Вот это проблемка. А чё? Ну, лопасти-то торчат. Надо Значит, надо было сначала ее, да? Нет, почему? А как я шпонку поймаю? Тот раз я так же само на даче мучился, менял сам. Сейчас сделаем, ничего страшного. Других вариантов нет. Операция не в первый раз. Что, все? О, а ты говорил. И он там нормально, все эти лопасти? Как теперь вот узнать? А вдруг она в другую сторону завернулась? Или она не может в другую? А, нет, она не может в другую. Все. Теперь только собирать? Угу. Это разве так было? Ну а как? А, ну да. Я бы уже по-другому собрала. Сколько время? И лишние запчасти бы Так, остались посмотрим, потом. сколько время у нас. Сколько там время у нас? Время у нас 8:30. Блин. Сейчас. В 9 выйдем. Все равно, мне кажется, с утра бы не стало клевать. Ну да, конечно. Прохладно было. Будем себя так успокаивать. Ага. Лишь бы ветер не разэтовался, не раздулся, а так успеем еще порыбачить. Да, часов до 3 до 4 время есть. Хотя это фигня, до 3 часов. Она сейчас так быстро пролетит.
Главное найти рыбу, а там уже все будет проще. Все, сейчас не переживай, назад тебе ногу поставят. Это номер 2. Что, нормально все? Че он как будто так тяжело крутится, нет? А тоже, да, прикол? Смотри, получается, вот эта крыльчатка же она в одну сторону вращается. Да, да. А когда ты в обратку включаешь, он что, там переворачивает эту резинку? Сейчас что-то до меня только дошло этот вариант. Одни варианты, это действие. И, блин, резинка слетела. Вот это вот. Даёт. Давай я подержу. Это вот. Подожди-ка. А, во. Вот так. Так. Наживуливаем болты. А, уже всё? Померил, да. Все нормально. Это все уже последние штрихи. Да. А я что-то шевелится еще. Что? Она будет шевелиться. А, да? Это ж тяга вот. А. Это ж вот скорости переключать. Туда редуктор пошел. Ну что, друзья, идем вешать мотор. Ремонт прошел. Правильно хоть поставить? Не, ну вроде винт смотрит туда, куда надо. Да, главное, что винт туда смотрит. Остальное все фигня. Ага. И что, ты сейчас его будешь заводить? Ну да. А может на веслах поплывем? На одном, а не на веслах. На весле. О, у нас теперь там обрубок. Здесь вот нормальное вот весло, а там вот ненормальное весло. А может, туда что-нибудь можно тоже, как это, ты же, как сказать, подручными средствами что-нибудь туда и присобачить. Вон, есть один товарищ. Скотчем приклеить. Есть один товарищ. Специалист по веслам. Ну вот, надо обратиться. Коля, привет тебе. Так. Хорошо, что далеко не уплыли. Да, было бы прикольно. Приплыли бы, но это время опять же. Осенний Пришлось день. бы на веслах там двигаться. Блин. Осенний день. Достаточно короток. Как ты там двигалась, там бы просто простояла бы везде на одном месте. Ну, может быть, ждали бы лодку какую-нибудь. Что может быть? Чтоб Так. нас затащили. Ага. Ой. Подожди, мне ж надо снимать, как там будет водичка. Сейчас сначала заведем. Снять потом всегда успеешь. Вот мать его так. Там бензином пахло. Может, бензин вылился весь? Что может быть? Чё? Ну, ты давай. А, я же снял этот. Друзья, дико извиняюсь, я шлантик снял с писюна. У тебя что, на шлантике там все?
Не со своего коня. Еще скажи на кранике. Я думаю, что вода не идет. Ой, елки-палки, ну ты чё? Народ, поспешишь, человеков насмешишь. Ага, стресс за стрессом. Опять не бежит. Так, Попытка номер 2. Чё? Чё? ну что, На, друзья, я не вижу. посмотрим, покажи. прошел наш ремонт удачно или нет. Так, писун. Так, погоди, включим. Не, включать не будем. Кто там? Все прекрасно. Вот такая вот рыбалка, блядь. Волна бешеная, больше полметра. Друзья, несмотря на непогоду, удалось вот такого вот красавчика завалить. Тоже? Нифига, что-то хорошее у тебя. Так, ладно, помогаем Наталье. Вешаем камеру на бошку. Начинаем съемки. Так. Я думал, этот товарищ нам сегодня не пригодится уже. Что тут? Да нифига не готов. Тут ты чё? Что-то хорошее. Щука хорошая. Вниз, вниз, вниз. Хорошая щука. Вниз. Вниз, пацан. Вставай. Стой. Стой, я сейчас тут что там не держится? Ближе, ближе, ближе. Тома! Дядя Юра, ты был прав. Yes. На, покажись. Тихо, ты слушку скинула? Нифига, она еще хорошая. Хорошая, нихера себе. Вот такая вот, друзья, ситуация. Я горбача хорошего поймал, Наталья щучку. Правда, извиняюсь за звук, скорее всего, вам ни хрена не слышно будет. Но тем не менее, первая рыба есть. Я знаю, подожди. Сейчас липгриба возьму. Так. Я говорю, как назло и будет брать же сейчас. Тихо, тихо, тихо. Обратку. Так, погоди. Держи. Инструмент нужен опять. Да зачем? Карман портить. Аккуратно надо нажиться этим. Ага, там она еще. Нет, все нормально. Тихо. Вот такая вот душечная щучка. Может даже больше. Так что первая есть. Уже не зря. Весло потеряли. Да ё-моё, как тебя туда теперь? Да, давай. Что ж так
оставил шире, надо открывать вот так, раз. Не влазит лайвер. Так. Ага, катушку придавил лайвером. Да. Так, хотели ехать домой. Вот. Ладно, правда. Камеры здесь нет. Давайте так покажу. О. Собрались домой, решили еще попробовать в яму встать, покидать. Это у меня клюнуло. А ты уже спиннинг свой собрал вообще-то? Да, я собрал спиннинг уже свой. Второй спиннинг. Запасной был. Большие приманки приготовили. Хорошая И вот щучка. такого щуку поймали где-то около двушечного. Волна так и не перестает. Весь день. Всего 2 лодки, кроме нашей. Ой, давай, ты Ты еще подсак. будешь пробовать? Подсак возьми. Может, не один? Да, попробуй еще пару раз. Я приманиваю к лодке рыб, а он их вытаскивает. Сам попробуй подсак. Так нечестно. Это анальная, европейская. Тихо, тихо, держи. Ага. Да, Да блин, как специально. нет, почему? Все по-честному, просто перекрутилось, оказывается. Давай. Води. Опля. Ага. Вот взяла. Ну, Положим. подожди, держи. Ага. Вот тебе прикол, блин. Домой собрались ехать. Ой. Может, тебе спиннинг надо было заранее сложить? Свой. Тихо, ты мне пальцы. Хвост, смотри, чтобы не оторвало, как у моей приманки. У меня вот что с моей приманкой стало. Без хвоста. Поехали домой. Ага. Давай я буду ставить себе приманку, попробую еще выловить рыбу. Так, Наталья поимела поклевку. Наконец-то. Посмотрим, что тут. Все равно лучше подстрахуй, чем не подстрахуй. Хороший. Поднимай надо над этим. Дает зацепиться. А нет, не успел. Поднимай, поднимай. Че? Че смотришь? Да я вот так угораю. Наталья имеет поклевку. Тут уже, наверное, поинтереснее будет. Даже вставать не хочет. Опа, нормально щекоет. Что думаешь, сдует? За самый кончик. Подожди. Вот она у тебя почему-то не так шустро догоняет эту приманку, да? Да ты чё, блин? Как она так отстёгивает? Конечно, нормально, блин, нихуя себе. Домой чуть не уехали утром. Опять что-то имеем. И что-то неплохое, я так понял. Сейчас будем пытаться. Ух ты, ё-моё, хорошая щучка. Бери ее. Красота. Вот я тебя опять буду это домой собирал. Надо просто было попасть, дождаться выхода. Хорошая двушечка.
Есть на камеру, наконец-то. Ого. Нормально. Если не забагрил, то... Ну, не забагрил. Поклевка отличная была. Спиннинг мой, чтобы ничего с ним не сделать, я не вымотала, надеюсь, что не клюнет, не тащит его. На эту сторону, да? Хорошая. Как вода прозрачная. Все показывает. Да. Давай. Ну, молодец. Да. Весь день отсасывали, теперь ловим под вечер. Капец. Хавает полностью, смотри. Да. Офигеть. Да ё-моё, стоит. Смотри, полностью в шахту. Да что ты, тихо ты стоишь. А ё-моё. Тебе помочь? Да что ты не можешь? Вдруг подержать. Плетню не надо. Вот такая вот. А ветер все не стихает. Погода жесть. Вот мы и закончили сегодняшнюю непростую рыбалку. С бешеным ветром, с приключениями, с поломками. С потерянным веслом. Частью весла. Такая вот штучка. Все. Теперь нет. Ну, получается, с вот этого отверстия выскочило и все. Да. Теперь будем прощать поблизости искать. Так что сегодня минус крыльчатка. Короче, минус весло, минус крыльчатка. Но крыльчатка хорошо, что она здесь у нас отвалилась, а не где-нибудь на Иртыше. Так что, потому что шпонки там тоже хана пришла. Она до этого была уже не очень. Рядом была машина с этим, с инструментом. Это все посмотрят в видео. Пришлось изготовить новую. Ну это вы видели, если вы посмотрели видео до конца. А так бы, блин, на Иртыше было бы нелегко. Поставил бы новую крыльчатку, ушатал бы ее сразу об эту шпонку. Приехали Так что- еще вот рыбаки, а то я вначале говорила, что Так что рыба, пусто. получается, все равно нас порадовала. Вымучили. Судака взяли неплохого. Ну и щучки в конце, мы даже не посчитали, сколько щучек поймали. Хорошо. Прям на хорошую такую ямку зашли и вполне всего наловили щучек. Несмотря на погоду такую ужасную. Тут вот дядя Юра тоже приехал. Плавает. На своем черном драконе. Вот такой у него монстр джип. Вот таким, при таким клинке, ё-моё, можно поналазить. Ага. Ну и вот кто-то еще подъехал. Приехали, вот, Уже появились. после обеда, да? Не одни мы такие дурные в такой ветер, в такую погоду. Теперь сейчас А вот здесь это. хорошо, здесь ветра нет за кустами. Ага. Так что такая вот Теперь вот это все нам надо загрузить. сваливать. Да. Потому что нас ждет опять баня. Попариться после сегодняшнего трудного дня. Все, Так что складываемся. такая рыбалка. Всем пока. Всем удачи. Смотрите нас. Всё, Подписывайтесь. до свидания. Пока-пока.